Кто бы мог подумать, что мой самый успешный ролик станет «Попривет соседу». Угу. Что ж, в первой части мы увидели как взлеты, так и падения этой франшизы. Неоднозначные релизы, неплохие и даже мультиплеер. Я стал эпицентром нападения Сум Камикадзе, да и вообще, как оказывается, стал вторым Сумочкиным. Что же будет в этой части видео? Давайте посмотрим. И всем привет, с вами Амапс. И это уже не такое и ретро, так что просто обзор франшизы Hello Neighbor 2. Ой, а еще подпишись на Телеграм. Нашли эту игру из какой-то пасхалки /ивенте в секретной соседке. То есть во время ивента там показывались частички пароля от архива, который давал доступ к игре. И так игроки общими усилиями, поумирав, собрали пароль к вот этому. Ой, мамочки, я че, сперматозоид? А что вообще происходит? Где сосед, где дом? Где текстуры? Что это за хуй? Дамы и господа, представляю вам самого лучшего персонажа во франшизе «Привет, сосед». Это огромная, свирепая, злая фисташка! В общем, нас буквально просто выкидывает посреди дома и... Что это вообще? А, это парк. Угу, заброшенный. В который забегают вот эти вот чубрики, которые хотят разнести этот парк. Само состояние этого парка уже говорит, что он держится на надеждах и мечтаниях. Чем им он так не угодил-то? В общем, нужно отгонять этих вандалов из парка, чтобы те побежали пересекать эту мексиканскую стену. Да, мне очень неудобно говорить про эту игру. Ну, вы сами все видите. Что это такое? Конкретную задачу игра нам не дает. В пре-альфе хотя бы показали, да, что надо зайти-то в подвал. А тут мы просто спамнимся in the middle of nowhere. И все, кайфуй, иди пизды. Походив по парку, попугая человечков и поумирает ворона, который будет пытаться нас поймать со спины. Но если на него посмотреть, то тот убежит. Наступает утро, и мы понимаем, что, во-первых, мы охранник этого парка. И второе, мы можем пойти в магазин, в котором мы видим сеты из оригинала. И новые предметы! Чай, батарейки, предохранители. Ну, конечно же, как же без них в хорроре? Не работает. Предохранитель сломан. Нужно поискать новый. Без предохранителя! И прочая хрень. Получаем за такую всратую работу мы нехилые такие бабки, так что можем позволить себе все. И вот у нас уже есть предметы. И что дальше? Я не знаю, что тут делать. Я пошел на YouTube. Ломаем физику. Суем сюда предохранитель. Опять ломаем физику. Угу. Заливаем топливо в эту штуку. Угу. Включаем. Огромная карусель. Ракета ломает стену, за которой дом с глазом. Конец. Ну и что это, бля, такое? Есть вторая концовка. Она получается, если вы не гений инди-хоррор пазлов, то просто пропустив пару дней, фисташка сама решает, что пора закончить наши страдания в этом огрызке по проработке на уровне ролика из 2016 под названием Hello Guest Prototype. И к чертям разнести эту стену с помощью C4? Странная версия, конечно. Сырая до ужаса. Рано еще говорить что-то про графику и стиль у такого, конечно, сомнительного продукта. Но видно, что игра обретает более такой мрачный стиль. Видать, игра не хайпела, так что они сделали эту всратую приписку Hello Neighbor 2. Игра заметно обросла мясом. Можно даже выбрать персонажа, за которого мы будем играть. Мощную Чиксу, которая выбрала вилку, или Глэк. А вот что он выбрал, уже неизвестно. Короче, мы охранник старого парка. За нами все еще бегает Гест, а.к.а. Фисташка. Только теперь нам надо залезть на гору и проверить огромную
бестекстурную статую ворона. О боже. Того самого монстра, который на нас и охотится. Маскованный момент. Стилвул, блять. Добавили полеты на огнетушителях. Что-то на уровне зонтиков из первой части, только круче. Системы камер и всякие такие приколы. Вообще тут всего одна элементарная загадка. Нажми на кнопочку, лампочка начнет светиться, поверни рубильник и умножим это на 2. Наконец-то забравшись на дом, вываливаемся из окна и... Нас вяжет Грю из гадкого я, который косплеит Лепса! Вообще, вся эта тема с менеджментом предметов в парке прикольная. Я такое люблю. Закупать в магазине разные прибамбасы для улучшения условий работы. Вот это уже попахивает реально взрослой песочницей. Интересно, как они дальше будут развивать эту тему. Ага, где парк? Это дом соседа? Эй, ребят, помните Hello Guest с парком, ночным охранником? У нас теперь... Привет, сосед 2. И мы теперь ищем пропавшего соседа. Что? Нихуя не понимаю ни одного слова, блядь! Почему дом соседа, относительно целый? В первой игре он был в хламину. Нет, ладно, так давайте быстро. Нужен лом и ключ. И то, на чем мы можем зависнуть, чтобы открыть чердак. Лом лежит в комнате с замком, паролем. У нас, к счастью, есть как раз камера и монитор. Закрепим камеру прямо у двери и подождем, когда Гест решит ввести код, чтобы зайти в комнату. С ключом дела обстоят труднее. Он висит в печи, буквально в огне. И Гест без остановки будет подпитывать печку, чтобы та не потухла. Делать он будет это с собиранием мешков мусора по всему миру. И тут уже можно делать, как придумаешь. Можешь устроить баррикаду, чтобы Гест не смог пройти в комнату с печью и дождаться потушения печки. Или можно подождать, чтобы Гест отлучился, и пока его нет, и закидать печь бутылками с... О боже, что это такое? Почему оно коричневое? Вода. Будем верить, что это вода. А веревку можно забрать в соседнем доме в гнезде, где лежит костюм Геста? На выходе из чердака нас уже ждет сам сосед. Подойдя ближе, в нас кидают «ты победил. .png». Я не буду ничего говорить про эту альфу, потому что это буквально то же самое, но другое. А именно... О, да! Мы достигли пика, ребята. Альфа с половиной! Вау! По сюжету этой версии сосед все так же пропал. Но на этот раз мы становимся свидетелем того, как дети в хэллоуинских костюмах решили полутать конфетки посреди разрушенного города. Да. Придя в дом, в котором обитает Гест, тот их сует в конфетки. В конфетки, блядь? В мешок. В мешок. Тот их сует в мешок и закидывает на чердак. Что в мешочке? Короче, малых надо спасать. Используем опыт прошлой. Минус полуальфы? Веревка все еще лежит на сгоревшем доме, а лом в комнате... Так, ничего себе тут ремонтик. Теперь лом за решеткой в другом месте, а ключ все еще остался в печи. Тут все закручено на конвейерах. Между первой альфой и полторашкой Гест понял, что бегать за всяким стафом на своих тоненьких ножках звездец как утомляет, так что он решил наспавнить конвейеры, которые везут мусор прямо в печь. За домом кидаем коробку в рубильник и переключаем направление конвейера. И теперь... мы можем покатиться на конвейере в закрытую комнату. Забираем огнетушитель и заливаем эту печь, пока та не потухнет. Как итог, за один заход мы забираем 2 ключевых предмета. На огнетушителе летим на заправку. Коммуниздим генератор и провод. Потом, как в прошлой альфе, смотрим код от двери. Получаем генератор к рубильнику, который запустит конвейер, но надо как-то сбросить лом. Это делается с запертой комнатой и... вуаля! Пора идти на чердак. Че за хуй? Дамы и господа, нам нужно собрать 5 конфеток, которые спрятаны по всему сраному городу. Вау, я собрал все конфетки в пустом и баганом городе. Это было так весело. У-ху!
Это была альфа 1.5. И это была лучшая версия соседа, в которую я вообще играл. И забегу дальше. Ни в одной следующей игре в этом видео мне не было так интересно, как в альфе 1.5. Да что там говорить, этой игры вообще не будет дальше. Поэтому я начну отсюда. Гест круче как никогда. Это, ребят, пик персонаж во всей этом богой забытой серии. Его нечеловеческая жуткая озвучка. Анимации, которые проработаны настолько, что там по несколько вариантов простого разворота Геста в сторону. И, конечно же, его интеллект и поведение, которому надо уделить отдельное внимание. Вот смотрю я на соседа из первой игры и на Геста. И понимаю, что Гест работает лучше соседа во всем. Гест не человек. Вроде как. Но звуки у него точно не человеческие. Сколько бы разрабы не добавляли соседу анимации занятия физрой и мытьем рук, он не чувствуется так, как Гест. Потому что он как животное, но с разумом. Из-за чего его манера буквально всего, как он ходит, дерганно небрежно двигается. Любой трэш, который он может делать, выглядит для него лаконично. Он прям говорит, что он не от мира сего. Сначала он ведет себя как ворона, а потом начинает показывать человеческие повадки, от чего ты прям завораживаешься. Он вроде живой, но, сука, не живой. И к его лицу... клюву это идет лучше, чем к какому-то мужику. И еще я буду вкидывать плюсы Гесту. Это его занятости. Он то будет сидеть у печи, играя с яблоком из клюва, то пойдет похавать консервы на кухне. Вот это мое любимое. Он идет на улицу кормить своих мелких братанчиков. А потом пойдет на завод! Спит он тоже как ненормальный, загнется, будто его парализовало и дергается. Он себе кофе сделает, прям вручную ставит чайник, нагревает его и берет. Когда мы забираем ключ из печи, он становится агрессивнее. И при виде нас в следующий раз он начинает люто бомбить. А потом он уже у печи сидеть-то и не будет, а будет сидеть на улице, прямо напротив дома, четко смотря на чердак. А это я еще весомые штуки не затронул. Сосед как Локс засасывал нас пылесосом. Усатому старичку уже трудно лезть на крыши. Возраст не позволяет. Гигачат Фисташка. А чё он? А он берет огнетушитель и на тебя в упор летит бить ебучку. Вот это я понимаю, хасл. Говоришь, что убежишь? Гест возьмет какую-нибудь хрень и кинет ее в тебя. Ну вы видите, насколько он крут! У нас реальный бой происходит. Тем временем... Легендарный привет, сосед. А вот это я обожаю. Это физика! Если у вас супер меткий глаз... орлиный, то можно прицелиться в тощие ножки Геста, кинуть в него предмет. И он так смешно наебнется. Чел, который это придумал, ты гений. Когда этот смешарик падает рэгдолом, иногда сам по себе, потому что об что-то запнулся. Гриша, ты стих учишь? При этом от него можно также и защититься. Тебя не просто перезапускает уровень, когда ловят, а он реально тебя тащит и выкидывает нахрен с окна. У тебя при этом реально есть шанс отбиться от него. Ну что, я достаточно уже объяснил, почему я обожаю эту игру из-за этого персонажа. Саундтрек. Прям такой вайб. I want to believe. Мы вот будто столкнулись с чем-то паранормальным посреди старого, пустого, заброшенного города. Наедине с этим монстром. Игрю! А концовка это вообще вышка. Это лучшая концовка мини-версий среди всех. Ой, ребята, а у нас-то осталось 2 версии до релиза. А игра не выглядит как 2 версии до релиза. Если демо реально прям отличается от игры, то бета прям почти что одно и то же, что и полный релиз. Хотя на самом деле должно быть наоборот вроде. Начинается этот шедевр, который наш долбёб въехал в амбар.
Тут, короче, шестеренки надо найти с клоунскими цветами, чтоб точно поняли, куда их вставлять. Да-да, привет, Security Breach, мы рады тебя видеть. Разбитые стекла стали хуже первой игры. Почему я их в пыль превращаю-то? Мы вышли из амбара? Это что за хуй? В доме соседа посреди... Я не знаю, странно Гидона. Мистер Соска вернулся. Ура! Где мой мальчик? Короче, Сос навесил 4 замка на подвал. Ну, чтоб точно никто не зашел. Даем лучшему персонажу в игре корм. Он нам кусок карты. Второй прячется в подушке, которую надо порезать от ножниц из сейфа. Пароль от которого можно найти... Ну, вы поняли, да? Клоунские цвета. Надо Security Breach, привет снова. Вау, зацените домик соседа с фигурками его семьи. Вы можете купить такой же на сайте hellonevermerch.com. Фулл карта, найс. Девчуля закопана за сараем. Так, звучит жутко. Сосед на столе, так еще хуже. А пацанчик в вентиляции, которую открыть надо, скоммуниздив у соседа ключ, приклеенный к его жопе. И ласт ключик, короче, за стеной под лестницей. Мать моя женщина, это что еще такое? Ура! Загадки тут на удивление адекватные и интуитивно понятны. Саунд неплохой. Немного, правда, тиховат, но тема погони вроде звучит лучше, чем бас-луп 4 ноты. И как я заметил, она хорошо переходит из погони в обычную тему дома. А сосед... Ой, мамочки, сосед... Такое чувство, что ему сделали лоботомию. Он стал еще тупее, чем в оригинале. Дамы и господа, узрите интеллект соседа из, напомню, демо-версии Hello Neighbor 2. While I'm waiting for your fucking response, are you just not gonna say anything, dumbass? Сосед ходит вокруг дома и... садится на стулья. Сильно. Вот это реально сильно было, ребята. Ну да ладно, это же демка. О, нет. Погоди, нет. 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 Начинается наше путешествие с репортера по имени Квентин, который отправляется в Калвом-Ут Ваурон Крупс. Если тут должно было быть написано welcome, то тут нет двух букв Е. Тогда получается волком. Да, и это первые 10 секунд игры. Вороньи ручьи, короче, да? Воронеж. Приехал туда наш главный герой расследовать дело о пропаже детей соседа, где уже около дома соседа. Поздней ночью мы видим, как сын соседа неудачно убежал от него. И сосед, заметив, как мы очень беспалевно фиксируем происходящее, уже спокойно проводит сына в дом. А затем выходит с лопатой бить нам ебучку. Но, к счастью, мы успели свинтить от него, отделавшись лишь разбитым стеклом, а не ебом. Как тут на дорогу вылетает уже знакомый нам человек-фисташка, и мы впендюриваемся в амбар. И да-да, пошел геймплей демки. Выйдя из амбара, сосед кемперит нас у дверей и забирает камеру. Что я там говорил про разбитое стекло? И вот мониторы на нашей базе уже намекают нам, куда идти. По факту, тут и начинается игра. Есть город, по которому мы можем свободно ходить. А может быть, не совсем свободно. И важные строения для прохождения сюжета. А именно, дом соседа, пекарня, дом токсикодермиста, поместье мэра и главное здание — музей. Но сейчас нам идти в дом соседа, из которого тот уже благополучно свалил, и теперь здесь только один полицейский. Пока что заберемся на домик на крыше, соберем нам робота, и сменив рельсы, паровоз вытолкает нам ножницы из этой картонной арки. Мы же не могли просто их достать. Топаем в дом соседа. Мент ходит из одной точки в другую, так что он не составит большой проблемы. Используем ножницы, чтобы разрезать полицейскую ленту и подняться на второй этаж. Мы же не могли просто ее пройти. Еще сдвинем кровать на втором этаже, и мы сможем получить батарейку. Суем ее в пульт управления машинки, и она вытащит нам из-под кровати ключ. Мы же не могли просто его достать. Открыв подвал, который, очень не похож на тот, что был в оригинальной игре, в нем мы находим газету, в которой написано, что у городского музея были украдены ключи, а под газетой спавнится другой ключ. Намек мы поняли, так что идем в музей разбираться. Там мы находим лопату, от чего наш главный герой ловит посттравматический синдром или что-то такое. Короче, херово ему становится, и тот вырубается.
мужик под кроватью! И вот мониторы уже сменили место. Тили-тили тесто, потому что мы идем в пекарню. Первым делом мы видим, что у кассы нет цифр. И вот, сука, именно тех, которые есть на картине впритык к ней. Что бы это могло значить? Забираем ключ из жопы пекарши и подкармливаем котика. Имбирь. А вот его имя они нормально написали. У тебя зимой. Вот куда ушел весь бюджет игры. Украдем еще вентиль и подключим его к трубе со святой водичкой, которая во мгновение восстанавливает куст, если его спилить под корень. Так, ребята, а какой по итогу-то пароль? Находим на кассе ключ, тот самый от музея, который украли. Пора идти к полицейскому, доложить ему об этой воровке. Нет, мы идем в музей сами. Кто бы мог подумать, кого мы там встретим? Конечно же, соседа. Затем в открывшейся комнате мы находим лампу и ставим ее около картины с... Чё это? Культ какой-то. В любом случае, в этой комнате мы получим ключ, который идет в спальню соседа. В музее. Ага, допустим. Там за стеклом лежит главный экспонат — картина семьи соседа. Это что такое? Я же другую картину брал! Какого хрена она кардинально другая-то? Нас жестко вштыривает, и мы видим галюн, как фоткаем соседа и его сына напротив их дома. Какой же у писателей интересный и оригинальный подход к смене уровня. Потому что нас опять вырубило. Но теперь мы идем в дом токсикодермиста. Но дерьмист он тот еще. Лопата на крыше, выкапываем из кучи говна сейф и... Хотите, чтобы я рассказал, как найти пароль? А я не буду! Меня бесит этот дед и его дом! И все, что с ним связано! Но волына у него, конечно, зачетная. Забрав ключ из сейфа, мы идем обратно в музей. Там, в новой комнате, стоит глобус. Я в душе не ебу, как его решить. Я просто его на рандом крутил, и он открылся. И опа! Фотик снова у нас. О, вау, опять видение. Блин, как же писатели стараются делать необычные переходы. Текс, особняк мэра города. Толстый веселый мужичок будет играть на пианино и страдать всякой херней. Короче, аристократ. Тушим барбекю огнетушителем и подкармливаем им собачку. Так, она не должна была сдохнуть от того, что я только что залил все это мясо. Ну, мне кажется, не очень безопасной жидкостью из огнетушителя. Ну ладно. Собачка дала нам возможность выкопать трость пятерки, и, вернув ее памятнику, тот наградит нас кубком, которых нужно еще нам 4 штуки. Крутим штурвал, находим секретную комнату, а там секреты, мантия. Кто такой мэр? Что здесь происходит? О, да! Все, последний ключ, и пора идти снова в музей. Факаем книжки в правильном порядке, и вот мы уже заполучили голову Мишки Фредди. А да, в музее, короче, стоят чучело животных без голов, и их нужно нацепить им обратно. В гараже находим тачку соседа, оттуда мы в багажнике заберем голову кабанчика и тоже вернем ее на место. Голову рыбки я вообще еле нашел. Она висит на очень видном месте, но я почему-то ее не заметил. Короче, анчоус тоже идет на место. И, наконец-то, открывается чердак. Где сидит сын соседа. Пацан с виду вообще не рад тому, что сейчас происходит, и выглядит, будто он рил. Но вот мы теперь сидим в этой долбанной клетке. Соберем цветные квадратики с циферками. И какое чудо, пароль от клетки подойдет. Идти придется через секретный путь из картины. Ой, как удобно. Снова мы в музее, и начинается... Честно, язык не повернется назвать это босс-файтом, но это босс-файт. Короче, надо свалить из музея, а сосед его запер. Берем ключ из задницы соседа и отвинтим им камин. И ящик с огнетушителем. И вот мы получили ключ от дверей. Отколупываем эти доски, которые держатся на добром слове. И мы открываем музей.
Куда? Какие титры? Это что такое? Погоди, не паникуй, Мапс. Тут еще есть лес и 2,5 DLC. Так, ну давайте пойдем в лес за грибочками. Ну там-то сюжет должен двигаться дальше или нет? Мы приходим в лесопилку, где ворон как в жопу ужаленный бегает и выбивает двери. А потом, о боже, паркур в церкви, который проходится за счет досок, которые нужно строить, как в той серии Спанч Боба. Потом мы роняем этот вонючий колокол, идем в какую-то говняную гробницу. Нас обнимают манекены, одетые в жену и дочь соседа. И этот еблан снова падает в обморок. Да чё с тобой, сука, не так? А ворон? А зачем он нужен? К чему он там? Просто насается по лесу и пытается нас завалить. Все? Больше он никак не фигурирует тут. Все это весь контент игры? А нет, еще DLC с библиотекой, где мы ее топим в чернилах. И все. Мы просто приехали, затопили ее и свалили оттуда. Это пиздец. А есть еще одно, где дед, который был директором, пропил школу, и теперь он бомжует в ней с собаками и сидит грустно, пьет молоко тамбоев. И все! Мы опять просто уехали! А в этих DLC играют одни и те же темы, которые залуплены. И они такие унылые! Я просто полудохлых проходил. Ребят, я не знаю, как начать! Ладно, начну с того, что я не знаю, как вообще что-то говорить про эту игру, когда она недоделана. В обновлениях будущих, может быть, появится что-нибудь новое, и видос станет outdated. Но они не выходили, никакие обновления, уже почти год. Поэтому все, что я буду говорить дальше, может в будущем поменяться. Let's go. Сюжет. Про что он? Это я сам не знаю. Игра вроде как проходит между вторым и третьим актом оригинальной игры. Допустим. Во время прохождения я только и вижу, как очень непонятно и быстро сценаристы пытаются что-то к чему-то подвести вырубанием главного героя, чаще, чем в каком-нибудь Батиме. Я ничего не могу дальше говорить о сюжете. Он не закончен, как и сама игра. А вот визуал у игры — это мое почтение. Игра заметно стала тусклее первой игры, из-за чего часть мультяшности теряется. Но проработка моделей и текстур стала в разы лучше. И заметно, как неряшливость всего окружения после игры про Геста стала еще чаще появляться. Освещение стало мягче, хоть все еще и стало заметнее тусклее. А раз нам дали ходить по городу, то там есть, соответственно, дома, в которые добавили вот эту штуку, как в Человеке-пауке 18 года, что в окнах домов есть типа комнаты, хотя они не настоящие, вы поняли. Так, стоп. Что-то мне графика это напоминает. Я тут разглядывал старые снимки и обнаружил сходство с твоими. Короче, визуал хороший. Кроме выбивания стекол, это позор. А персонажи... Дизайны у них на самом деле интересные, разнообразные и, что очень важно, выразительные. Но как дизайны не были бы хороши, это их не спасет от всего остального. Искусственный интеллект, да! Вы против и кто кого? Все персонажи Hello Neighbor 2 управляются различными и которые готовы защищать свой город и его тайны любой ценой. Хуёво они что-то защищают. Да, после Геста, ну и хотя бы соседей с первой игры, мы пришли к вот этому. Они не могут ничего, кроме как проиграть эту жалкую, ничтожную анимацию типа «А ну спустись сюда!». Разрабов вообще ничего не смущало. Эти долбаные NPC тупые. Хаотичность поведения соседа из первой игры Геста ушла. Враги ходят по четким точкам и
очень редко будут включать тот самый режим охоты из первой игры. Не, они как золотые рыбки, в ту же секунду, как ты скрылся из виду, тебя теряют. Потупят, покряхтят и пойдут дальше. Ну и да и по факту разнообразия у них никакого от друг друга и нету. Это просто разные шкурки, натянутые на одинаковый ИИ. Кроме деда, тот хотя бы стрелять умеет. У меня слов нет описать, насколько я сижу в ахуе, смотря на вот это! Поиграв в прошлые игры. А потом я прихожу на уровень лесопилки и вижу там Геста. И угадайте, что? Он и прыгать умеет! Он умеет быстро бегать, он умеет выбивать двери, он умеет все! Сразу видно, над кем разработчикам все еще интересно работать. Так они еще и снесли механику поимки Геста из полторашки. Теперь все снова просто после поимки рестартается. Вау! В Stealth Horror Halo Unibord 2 вам предстоит узнать все секреты ваших жутких соседей. Но есть подвох. Каждым соседом управляет усовершенствованный ИИ. Сможете перехитрить их и разгадать их тайны. Так, ребята, я победил усовершенствованный ИИ. Жду поздравлений. Вот на что разрабы не забили, так это на саундтрек. Свою атмосферу игра держит как раз за счет нее. Как и прошлая игра. Больше гитарного вайба, конечно, из первых частей нет, и на замену пришло нечто неординарное. В саундтрек набрали всего, чего могли. Синтезаторы, струны, духовые, короче, все, что можно. От чего мы можем услышать как треки с синтезатором, тем самым, который в наследство перешел из Hello Guest сюда, навевая вайбом Stranger Things. Так и джаз. И даже околооркестровые эпик-темы. И при этом для каждого персонажа выделили свою отдельную тему погони. Правда, все еще эти треки не вызывают тревоги в моменты, где ее, ну, прям не хватает. Например, на уровне Геста. Вот он долбится в двери, демонические крики, удары, щепки, летят пыль. Огромный монстр с клювом вот-вот пробьет последнюю доску и проберется внутрь. Паника, страх! Что делать? И тут начинает играть вот это имба! Короче, саундтрек уже хорош тем, что там не бас-луп 4 ноты. Так, перейдем к головоломкам, да. Заданием. А мне надо что-то говорить? Вроде как раньше я все дал ясно понять. По какой-то причине мы не можем делать, ну, легчайшие вещи в игре. Нет, ну, я знаю, что есть игровая условность, да, что в игре могут стоять 2 коробочки, и типа игрок туда не может пройти. Я спокойно это принимаю и мирюсь с этим. Но когда так нагло, так поиздевательски, словно мне в лицо тыкая такими загадками Жака Фреско. Нет уж, простите, это просто наглая лень и нежелание хоть чуть-чуть подумать, как бы сделать квест интереснее. Да они ведь даже не интересны. Поиграла недавно в ремейк второго Silent Hill'а, а там аж них загадок я был в ахере. Причем в хорошем смысле, где я реально иногда сидел и такой: а, так это вот к этому тоже идет. А я даже на это не обратил внимания, а оно, оказывается, еще и с этим связано. Соседи подобных загадок не было. У нас там могут, ну, в лицо потыкать, что же нужно напрямую нам сделать. А вот на этом моменте, в первой части видео, я перешел к аспекту песочницы первого соседа. Да. Перед вами целый город с его интерактивными домами и жителями. Исследуйте улочки. Пробирайтесь в дома, следите за соседями.
Скрывайтесь в тенях, ищите подсказки в загадках и бросьте вызов непростым врагам, управляемым, усовершенствованным и... Весь город — ваша песочница. Песочница засохла. Это пиздец. Вот в первом видео много людей мне написали в комментариях, что они впервые узнали, как проходит загадка с глобусом. Они просто ставили коробки и перепрыгивали на другую сторону комнаты. В этом была та самая часть песочницы в первой игре. То, за что игроки горой стояли и защищали игру. Барабаны. А разрабы снесли ее нахрен! У-у-у! Нет теперь песочницы! Ты теперь ничего, кроме сюжетных предметов, подбирать не можешь. А в открытом мире интерактивные дома. Да нет там никакого интерактива! Зачем он нужен? У нас тут кастрированная первая часть на 3 помноженная. Играй, кайфуй. Да, это вообще тот город! Он совсем другой и никак не похож на тот, что был в первой части. Да, я понимаю, чтобы игра была, им нужно было сделать город интереснее. Но чтобы дом главного героя из первой их успешной игры, та вещь, на которую каждый игрок, знакомый с франшизой, обратит внимание, был вообще другой. Мало того, что он съехал куда-то в бок, перекрасился, уменьшился, так еще и чье-то всратое дерево с домиком там теперь выросло. Ну вы не понимаете, ребят, тут очевидно дело в искаженном восприятии. В первой игре это все воспоминания главного героя из детства. Вот они так исказились. Как тогда главный герой не смог напрямую встретиться с сыном соседа в этом клоповнике? И то, что все ограждения из второго акта куда-то исчезли во второй игре. Хорошая, конечно, отговорка, но что-то мне подсказывает, ну вот что-то, да, что разрабам просто было насрать. Но все в порядке, ребят. Вот купите нашу игру за 10к казахских баксов. Увидите после прохождения, что это ранний доступ. Вот потом мы сделаем вам игру. И интерактив будет, и сюжет будет. Да вообще все вам завезем. Ой, а вы не знали, что игра-то не полная и разрабатывается? Это во что я играл где-то всего лишь типа первого акта. Дальше больше. Правда, игре уже 2 года, но нового ничего, кроме уровня леса, на 20 минут не появилось. Так, погодите, дайте мне чекнуть. Да, на главной странице игры в Steam нет ни единого слова о том, что игра не готова. Ни намека. И ой, как неожиданно хватает игры как раз где-то на 2 часа. Точь в точь, как временная игра, в которой в игру в Стиме, ее нельзя было рефанднуть. Это вот так, значит, теперь дела идут у нас, да? А у меня есть еще интересные вещи, связанные со скамом с помощью второго соседа. Приветствуем вас в игре Hello Neighbor 2. Это Рейвенбрукс, город, где все живут своей жизнью и стараются не вмешиваться в дела друг друга. Все его боятся. Ходят слухи, что дети, когда вы вломитесь в дом мистера Питерсона, вы столкнетесь с искусственным интеллектом, который постоянно развивается. Наша цель в Hello Neighbor 2 – предоставить уникальный игровой опыт. Поведение мистера Питерсона – это сочетание нейронной сети и алгоритмов, которые позволяют ему постоянно учиться на опыте каждого, кто играет в нашу игру. Все начинается с анализа действий игроков. Временем, когда он лучше узнает игроков, его поведение может измениться и удивить вас. То, как мистер Питерсон будет вести себя в одной из ваших встреч, может отличаться от того, как он будет вести себя в следующей. И все это благодаря его взаимодействию с игровым сообществом. Таким образом, опыт игроков в общении с мистером Питерсоном меняется со временем, что позволяет развивать искусственный интеллект, основываясь на действиях сообщества, реиграбельности и интересных историях. В Hello Neighbor 2 игроки могут взаимодействовать со всеми персонажами в Рейвенбрукс, и у них одинаковый искусственный интеллект. Но они ведут себя по-разному, и у каждого своя история, которую вам предстоит узнать. Так что даже если вы думаете, что просто играете в игру, вы на самом деле вносите свой вклад в развитие и улучшение искусственного интеллекта мистера Питерсона. Для тех, кто не понял, этот трейлер до сих пор есть на официальном канале Xbox в Ютубе, где объясняют игрокам, какой в «Соседи 2» будет крутой искусственный интеллект. Только там все фейк. А самое важное, что они начали затирать про то, что у них там, блядь, сосед чуть не уровня Skynet. Что интеллект будет собирать данные со всех игроков в мире. Как мы видим, ничего этого нет в релизе. Зато гойчиков прогрели.
Hello Guest — это то, что должно было быть. Это та игра, которую ждали. Это та игра, которая должна была быть лучше вот этого за 10 тысяч. Это игра, которая была убита какими-то неизвестными гандаплясами. Сначала опозорена как не свой проект, а приписочкой Привет, сосед 2, купите пж 10 тысяч. а потом просто выброшена в забытый мир. А компания чувствует себя все хуже и хуже. Даже не знаю почему. Блин, как так-то? Неужели люди не жрут говно, если оно воняет? А людей уже обманули. Фанаты, которые есть у этой франшизы, давали деньги, делали предзаказы. Они любят эту вселенную. Но владельцы этой франшизы просто доят бабло из них. Обманывают и нагло врут в угоду своему голодному кошельку. Им вешают лапшу на уши, что игру делают, все будет хорошо. А где оно? Второй год игре! Где контента? А я скажу, куда ушел весь контент. Сейчас будет лютый плот-твист. Вот. Вот в Hello Neighbor 2 есть этот типа злодей, которого позиционировали как главного антагониста игры. А в итоге его видно всего пару раз за игру. Угу. А в какой же еще игре есть персонаж, которого позиционируют как главного злодея, а в итоге его видно пару раз за игру? Эта игра проклята сразу. Rescue — игра для VR-очков. У меня, конечно, их нету, и, увы, я не смог насладиться этим «Привет, сосед» экспириенсом, так что пришлось смотреть как гигачат на ютубе. Короче, сюжет игры происходит где-то между первым и вторым актом основной игры, да как и Secret Neighbor. Вообще не знаю, как это тогда работает. Опять у соседа другой дом. Вау, как неожиданно. Но вы не понимаете, ребята. Очевидно же, это тоже воспоминания из детства. Так что они просто искажены временем. Вы просто не понимаете. Играем мы за тех же детей. Да-да, тех самых. Во время прохождения мы можем меняться шкалопендрами и помогать друг другу разгадывать все эти головоломки. Дымок окутывает потолок и нас переносят в мир лора. Опять говорят о семье соседа, как будто мы не знали. И вот он, да неужели Гест? В другой отдельной игре, к которой он изначально не имел никакого отношения. И он тут лучший персонаж. Если вообще кого в этой игре можно за персонажа посчитать. Никто из них и слова не говорит просто. И без помощи игрока ничего не делают. Но сцены с Гестом прям хороши. Дети-то, не забываем, хотят найти главного героя с первой игры. А он в подвале, прям как и сын соседа. И оказывается, что Ворон скорешился с пацаном. Точнее нет, он манипулятивно завербовал пацана. Тот дал ему ключ, чтобы он открыл дверь главному герою. А та сцена, где он из тени медленно обретает форму за спиной соседа. Это вообще... А почему таких моментов нет в игре, которая изначально была его? Но вообще игра коротенькая. Вот это вскарабкивание по окружению, думаю, VR прикольно ощущается. Конечно же, чувствуется, что уж слишком много понасрали им. Но все же, вторая половина игры, вот чисто ты куда-то идешь и карабкаешься. И в этом вообще весь, на самом деле, геймплей игры. Ты просто ходишь, карабкаешься и немного головоломок. Выглядит она неотличительно. Вот то, что ожидаешь от соседа в графике, то она и предоставила. А саундтрек? Эх, Стилвулы. Как думаете? Что у этой игры с этим? Да сука, авторская роспись! Они лупят и лупят одну тему на полчаса, и ты сидишь и слушаешь максимально унылую музыку. Треки вообще не выдающиеся, просто есть. Разве что погоня Геста за соседом в конце вроде как-то разгоняется и чувствуется. Да я как бы и так игру прям говном не назвал. Игра полная дресня, идем дальше. Безумно, что эта игра и Hide and Seek, это мини-игры, дополнение к основным частям, имеет больше сюжета, чем Привет, сосед 2.
Начнем с того, что это игра на телефоны, а значит, больших звезд с неба она не хватает. Эта мобильная игра делится на уровни, где каждый имеет свою цель. Найти ключ, найти код от замка, в таком духе. В игре найти предмет, который просто нужно сфоткать и так закончить уровень. Так вот, начинается игра с кат-сцены, что взрослый главный герой из первой игры, который уже, скорее всего, после событий основной игры живет снова у себя дома, находит коробку со старыми вещами, которые были связаны с сыном соседа. И вот его нахлынули воспоминания. И Ник решил погрузиться в свои воспоминания и вспомнить, что стало с сыном соседа. И вот пошел этот геймплей. Игра выглядит, ну скажем, приемлемо для мобилок, особенно учитывая, что она на Unreal Engine. Вот вы знаете мобильные игры на Unreal какие-нибудь? Я нет. Дома и деревья вокруг сделаны из картона, как бы показывая нам, что все происходящее лишь воспоминания и может быть искажено из-за прошедшего времени. Да-да-да! В доме Ника, в котором мы появляемся в начале каждого уровня, есть сводка того, что и к чему идет для решения загадки, что правда удобно и логично. В конце каждого уровня мы фотографируем предмет из воспоминаний, который связан с кат-сценой, которая будет в конце каждого уровня. Как Ник дружил с Аароном, сыном соседа, и то, что они делали. И это просто такая хрень. То есть они реально бесполезные. Награда за прохождение уровня реально никакущая. Сами загадки повторяются, но чтобы совсем не заскучать, в каждом уровне добавляется новая пристройка к абсолютно идентичному дому соседа, которую нужно будет изучить, чтобы понять, как пройти уровень. Вас случайно не выкупили Стеллволы? Почему-то опять один и тот же саундтрек на лупе всю игру. Это ад, ребята! Он вообще не меняется. Только во время погони, которая на минуту даже не затянется. Ну напишите еще одну-две дополнительные темы. А то я умирал, проходя залпом все эти уровни и слушая все время этот долбаный синтезатор. Очень занимательная часть этой игры — это сосед. Вы не поверите, но сосед с мобильной бесплатной игры лучше соседа из основной второй части франшизы. А знаете почему? Потому что у него интеллект из первой игры. Анимации, звуки, занятости — это все с новой улучшенной моделькой. Он даже пылесосит игрока, если не способен к нему подраться. А этот, сука, не может. Да, еще он медленный до жопы, чтобы школьнички своими жирными пальцами смогли на своем Poco X3 успеть убежать. FPS равному числу π. Ну да ладно. Я рад был видеть старичка, который в соло ебет по уму всего второго соседа до сих пор. По итогу, как условно бесплатная мобильная игра, ну ок. Есть игры поинтереснее этой для телефонов. Игра опять про этих детей с района соседа. Теперь я понимаю, почему он их так ненавидит. У этой игры вообще интересная история. Игра эта была анонсирована в октябре 2020 и позиционировалась как эксклюзив на тот момент живой Google Stadia. Но как мы знаем, ну те, кто знают, Google Stadia сдохла. И вот спустя 3 долбанных года она выходит. И она... Да-да, давайте скажем сразу, это клон Scrap Mechanic. То есть вот к чему пришли ваши гении в Tiny Build, да? Клону Scrap Mechanic. Это точно та же франшиза, что в 2017 году своим хайпом ставила раком кучу других инди-игр. Вначале нас приветствует прикольная заставка, где почему-то на английском чел говорит по радио: ах, ну да, говорят-то они нормально, а слова у них как попало пишутся. Это их язык города. Ведь языки точно так работают, да-да-да. Короче, школопендры хотят построить машину, но деталей нет. Что же делать? Конечно же, есть заброшенный парк из Холлоугеста, который можно разнести и залутаться всеми ресурсами. Ну, в общем, мы на протяжении игры строим всякие машины, чтобы пройти уровень, собирая нужные запчасти ради машины, которой мы все это и делаем. А в конце нам осталась последняя деталь — огромный босс-паук, которого построил сосед, и мы должны на своем друндулете из говна и палок победить его. После чего наша ласточка будет полностью готова. Конец. Честно, ничего говорить больше о игре не хочется, а просто нечем. Зачем эта игра вообще существует? Есть тот же Scrap Mechanic, который еще и лучше в 10 раз. Хотя этот вопрос нужно задавать издателям. А оттуда, в принципе, сам и отпадает.
А вообще в первом трейлере там можно было на всяких мехах кататься. Где это? А, стоп, оу! Я поиграл во все игры. Ой-ой-ой. А вот мы, ребята, и добрались до настоящего. Игр нет, ничего нет. А, нет, есть. Вышел мультсериал, который я смотреть не буду. Пока что. By the way, говорят, вроде отзывы о нем хорошие. Ладно, я не могу молчать, почему у него прическа сзади выглядит, будто это куча говна. И какая-то очень ранняя версия игры РБО. Что вообще значит это название? Я в душе не ебу. Но сама игра на самом деле звучит более-менее интересно. Это мультиплеер игра, где челики должны у владельца дома, тоже игрока, украсть лут. А владелец, в свою очередь, должен защищать дом. А, ну еще миллионы книг. Ну это уже база для всех этих всадников апокалипсиса. Жду книгу про Банбана. Вот такая история вышла. Мы смеялись, грустили, плакали, бомбили. Так от обычной pre-альфы. Эта франшиза вознеслась. И... ну да, я был рад посмотреть, что с этой франшизой стало. Я вспоминал и ностальгировал от первых версий. И был в ахуе с новых игр. Я рассказал, что узнал, изучал и решил поделиться. Что вам думать насчет этой франшизы, разработчиков, издателей игр, решать вам. Что думаю я, пошла настоящая дойка. Больше денег. Франшиза с каждым новым билдом той или иной игры все больше и больше отклоняется в непонятно какую сторону и аудиторию. Интересные оригинальные проекты отменяют, а потом просто скамят людей и фанатов франшизы. Вторых мне особенно жалко. Всякими трейлерами и... История мистера Питерсона еще не закончена. Будьте внимательны за новыми событиями. Это такое издевательство. Не похоже, чтобы разработчики и издатели думали останавливаться. Так что игры будут выходить одна за другой. Так что контент еще будет. А пока что мне нужно отдохнуть от этого соседа. И переключимся мы на что-нибудь другое. С вами был я, Мапс. И всем... Достойное упоминание. Wow.